торакальном хирургическом отделении Коми республиканской больницы полное техническое перевооружение. Жизнь врачей сильно изменилась. Теперь при операциях на органы грудной клетки эскулапы используют самую современную технику. Она, кстати, позволяет пациентам быстрее восстанавливаться и покидать стены больницы. Высокие технологии оценила Виктория Палкина. 20-летнего Евгения Рябошапка уже готовят к выписке. На ноги после сложной операции на грудной клетке житель Удары встал на второй день. Осложнений нет, рана заживает быстро, говорят врачи. И держать его долго на больничной койке смысла нет. Как-то нервничал я после операции. Думал, что будет мне хорошо или плохо. Потом, через некоторое время, я понял, что мне сделали очень замечательную операцию, после которой я очень быстро пошел на поправку. Клинический случай с Евгением Рябошапко торакальные хирурги называют уникальным. Во-первых, опухоль в грудной стенке, которую у него обнаружили, встречается очень редко. Во-вторых, сложнейшую операцию по ее удалению провели в короткие сроки. На помощь пришло современное оборудование – мини-видеокамера и манипулятор. В данном случае видеокамера позволила нам изнутри посмотреть на это образование и определиться с ее границами, ее распространения. Кроме всего, видеоторакоскопически мы перевязали сосуды, которые питают эту опухоль, и уже, так скажем, тем самым избежать большой кровопотери. И потом уже, используя стандартные, так скажем, хирургические подходы, просто эту опухоль убрать. Оборудование в операционной торакального отделения практически полностью обновили. Закупили наркозные и электрохирургические аппараты, эндоскопическую стойку. Такой технический шаг вперед на треть сократил сложные операции с большими разрезами. Новое оборудование нам значительно позволило улучшить качество нашей работы, облегчило состояние пациентов, сокращает сроки проведения наркоза, время самой операции, позволяет уменьшить кровопотерю во время операции. Сами операции пациентами легче переносятся. Сократился и период реабилитации пациентов после хирургических вмешательств, в том числе и после экстренных операций. Ведь сюда поступают все тяжелые пострадавшие в ДТП с травмами органов грудной клетки. Сразу же после ремонта, который сделали в операционный год назад, все помещения здесь осветили, а над входом появилась икона святого Пантелеймона, покровителя всех врачей. И по словам медицинского персонала, в самых сложных случаях она действительно помогает. Виктория Палкина, Вячеслав Беспалов, телеканал Юрган, Сыктывкар.